Стихотворение написал мой сын Федотов Евгений. Учился в третьей школе города Амурска. Стихотворение посвящено его дедушке. Так и называется. В памяти дедушки мне тебя не хватает. Ты многому меня учил. Ты многого себя лишал. Ты много мне тепла дарил. И мелких ссор не замечал. Когда болел я, от кровати ты ни на шаг не отходил. Давал все, что только дать мог. Ты просто искренне любил. Ты отдавал себя всего и ничего взамен не ждал. Ты просто жил и верил людям. Как рано Бог тебя забрал. Прости, родной, за все обиды, что не смогли тебя сберечь. Ты будешь вечно в моем сердце, честолюбивый дух стеречь.